Выберите себе место, где вас никто не смог бы отвлечь от путешествия во внутренний мир. Попросите, чтобы вас не беспокоили в течение 30-40 минут. Медитация «Энергия огня». А теперь сели удобнее на стуле или расположились полулежа в кресле или на диване. Спокойно и мягко положили руки на колени, прикрыли глаза и переключили внимание с мира внешнего на мир внутренний. Мир телесных ощущений, образных представлений, чувств и эмоций. Представьте огонь. Вы находитесь возле огня. Весело потрескивают горящие поленья. От пламени огня исходит приятное тепло. Огонь согревает вас. Смотритесь в языки пламени. Они такие разные, не только по форме. Они отличаются и по цвету. В огне смешаны все цвета радуги, от обжигающего красного до ледяного фиолетового. Полюбуйтесь игрой красок. Красный цвет поглощает фиолетовый, фиолетовый вытесняет оранжевый, и оранжевый растворяется в синий. Приблизьтесь к огню, и теперь вы видите, он вовсе не страшен. Эта веселая игра красок не может вас обжечь. Вы протягиваете руки и дотрагиваетесь до лепестков пламени. Они играют с вашими пальцами, обтекают ладони, скользят по рукам. Приятная дрожь расходится по всему телу. Ваша кровь превращается в огненную реку. Вы чувствуете огромный приток энергии. Струи пламени скользят по всему телу, напитывая вас невиданной мощью и силой, выжигая ваши все болезни, превращая в пепел обиды на близких людей. Огненное пламя пронзает все ваше тело, и вместе с пламенем вы отрываетесь от земли. Поднимаетесь в воздух и превращаетесь в огненный смерч. Нет пределов вашей мощи, могущества. Вы сметаете все преграды на своем пути, обращая их в пепел. Почувствуйте свою внутреннюю силу и свое могущество. Одним движением руки вы можете создать новый мир. Ваши силы беспредельны, все вам подвластно. Во Вселенной нет материи, которую не поглотил бы огонь. Ибо с огнем начинается жизнь, и огонь сеет смерть. Огненный смерч плавно опускает вас на землю. Струи огня, обвивающие ваше тело, медленно возвращаются в костер. Вы выходите из пламени здоровыми и окрепшими. Тело излучает тепло и энергию. Все проблемы и болезни остались в костре кучкой пепла. А в сердце остался неугасимый огонь и стремление к ярким впечатлениям, ко всему новому, еще неизвестному. Побудьте несколько минут в расслабленном состоянии у камина возле огня. Желаю вам быть успешными, всегда достигать своих намеченных целей, и пусть в вашей груди всегда горит и яркое, негасимое пламя огня. Пока мы горим, мы живы.